Активисты Автомайдана пикетировали один из магазинов корпорации «Рошен» президента Украины Петра Порошенко. Основное требование – прекратить финансировать оккупантов и закрыть кондитерскую фабрику корпорации в России в Липецкой области. Мы просим ввести санкции США и Европы, но не вводим их сами, по одной простой причине. Потому что фабрика нашего президента ФАБ Карашен до сих пор працюет в Липецк в России. Как президент может принимать незаангажированные решения, как он может эффективно бороться с внешним врагом, если он имеет бизнес в стране этого врага. Фабрика «Рошен» в Липецкой области продолжает работать, несмотря на военные действия на востоке Украины и российскую оккупацию Крыма. Сам Петр Порошенко на итоговой пресс-конференции в декабре утверждал, что в нынешних реалиях фабрика «Рошен» в России работать не может. Я вам стверджую, что на сегодняшний день... Продажу в Российской Федерации майже не существует. Якщо вам невідомо це, я можу сказати, що ще в 2013 році для Рошена, і виключно для Рошена, була заборона постачання продукції на ринок Російської Федерації. Ця заборона не знята до сих пір. І Рошен на російському ринку в цьому просто. навіть якби хотів, не можливості працювати. Еще в марте прошлого года счета Липецкой фабрики «Рошен» были арестованы по решению Тверского райсуда Москвы в рамках уголовного дела о незаконном использовании товарного знака. Миллиарды рублей, теж в 2013 году, были заарештовані на рахунках «Рошена», заблоку... российского уже, заблокувавши возможности работы предприятия. Это арешт не знятый. И Однако работать предприятие не прекратило, поскольку уже весной продукция «Рошен» появилась на прилавках оккупированного Крыма. Судя по этикеткам, производит ее все та же липецкая фабрика. Как выяснили журналисты службы новостей «Волна», поставки продукции продолжаются на полуостров до сих пор. А что это производство? «Рошен». А, ну, страна. Липецк. Это... 8 мая месяца Липецк. Да, это именно тот же «Рошен», что Порошенко, да? А это его же заводы. У него 60% вообще бизнеса в России. Угу. Он только нявкает много. Сам от России больше зависит, чем от Украины. А вы часто их получаете? Конечно, два раза в эти кадры опровергают слова президента о том, что липецкая фабрика Рошен не работает из-за российских санкций. Это стало новостью и для активистов Автомайдана. В ответ на вопрос корреспондента службы новостей Волна они пообещали выяснить, каким образом липецкие конфеты Рошен попадают в оккупированный Крым. Не было известно до этого времени, что они подаются именно с липецкой фабрики. Они, допустим, не возятся с украинских фабрик. Тоже такое может быть. У нас до сих пор возят нормально продукты в Крым, в супермаркеты и платят налоги в Россию. То есть это тоже вопрос, который мы будем поднимать на самом деле, потому что это неправильно. Кетки именно из Липецкой фабрики. То есть поступают они именно через паромную переправу, судя по всему, судя по всему. В Крым. То есть, как вы... Ну, замечать, а будем этим вопросом заниматься, конечно. Впрочем, теперь объяснить бесперебойное российское производство Рошен проще. Уже на следующий день после пресс-конференции Порошенко арест со счетов липецкой фабрики был снят, а уголовное дело прекращено за отсутствием состава преступления.